Всем привет! Вы на канале Вкусно, просто и бюджетно. Сегодня я буду готовить чизбургеры из домашних булочек. Как их приготовить, я сейчас вам расскажу. Для булочек нам понадобится муки 300 грамм, молока 150 мл, воды 100 мл, соли 1/3 чайной ложки, сахара 1 десертная ложка, дрожжей 15 грамм и 30 грамм сливочного масла. А для котлеты 500 грамм говядины, также соль, перец по вкусу и растительное масло для жарки. Сначала делаем опару для теста. Вливаем 100 мл воды кипяченой, теплой, и 150 мл молочка. Добавляем десертную ложку сахара, крошим туда 15 грамм дрожжей, добавляем 3 столовые ложки пересеянной муки, хорошенечко размешиваем, накрываем салфеткой и оставляем минут на 10-15, чтобы дрожжи подошли. Ну вот, опара наша подошла. Сейчас мы ее размешаем и будем вливать в муку. Сначала добавим соли, перемешаем и добавляем нашу опару. Хорошо все перемешиваем. Затем добавляем 30 грамм сливочного масла. Я подогрела его немножечко в микроволновке, но оно не должно быть горячее, должно быть теплое. Хорошо вмешиваем масло в наше тесто. Затем, когда уже тесто собралось в комок, выкладываем его на рабочую поверхность и там уже хорошо вымешиваем. Где-то в течение минут так 10-15, чтобы тесто стало более эластичное и податливое, и к рукам уже не прилипало. В течение 12 минут я вымешивала тесто. Вот какое оно стало. Теперь смазываю глубокую миску растительным маслом, кладу туда тесто, накрываю пленкой и салфеткой и оставляю на 30 минут, чтобы тесто подошло. Тесто мое подошло почти в 3 раза. Сейчас я смазываю руки растительным маслом и выкладываю его на рабочую поверхность. Аккуратненько его разравниваю. Вымешивать уже не надо. И вот так его складываю. Аккуратненько. Кладу опять в миску, накрываю пленкой и салфеткой и оставляю опять на 30 минут подходить. Ну вот, прошло 30 минут, тесто хорошо подошло. Сейчас я его достану из миски на стол и буду делить на 6 равных частей. У меня из этого теста должно получиться 6 булочек. Разрезаю на приблизительно одинаковые кусочки. Затем из этих кусочков катаю шарики. Сначала в руках хорошенечко обминаю, затем на столе скатываю в шарик. Так проделываю со всеми кусочками. Затем слегка прикрываю пищевой пленкой и накрываю салфеткой и оставляю на 15 минут, чтобы тесто опять подошло. Вот проходит 15 минут, тесто подошло, мы опять обминаем наши шарики в руках, скатываем на столе, опять же проделываем ту же самую процедуру, но уже выкладываем на противень. Противень я застилаю пергаментом и прямо туда выкладываю булочки. Пергамент я ничем не смазывала. Накрываем опять пищевой пленкой и салфеткой, оставляем на 15 минут. Когда булочки подошли, можно смазать их желтком. Я развела с 1 столовой ложкой молока, взбила и хорошенечко смазываю и посыпать кунжутом. Духовку я разогрела до температуры 190 градусов и отправляю туда булочки выпекаться на 15 минут.
Пока булочки выпекаются, берем говядину, режем ее на кусочки, пропускаем через мясорубку, добавляем пол чайной ложки соли и где-то 1/3 чайной ложки черного молотого перца. Хорошенечко размешиваем и будем формировать наши котлетки. Из этого фарша у меня получилось 7 котлеток. Итак, берем фарш, скатываем сначала в шарик, затем кладем на досточку и делаем плоскую котлетку. Досточку застелила пищевой пленкой, чтобы легче котлетку можно было снять с досточки. Так проделаем со всем фаршем и обжариваем на раскаленной сковороде на среднем огне с добавлением оливкового масла, можно любого, конечно, растительного, и по 4 минутки с каждой стороны. Ну вот, булочки наши испеклись, котлетки я тоже пожарила. Для чизбургеров мы еще взяли лучок, мелко порезали небольшой, огурчики колечками порезали, лист салата, кетчуп, майонез и сыр. Булочку мы разрезаем вдоль. Вот такая она получилась пушистенькая, очень мягкая, вкусная. Нижнюю часть булочки смазываем кетчупом. На кетчуп укладываем лучок, а сверху на лучок листик салата. Затем соленые огурчики. На огурчики выкладываем котлетку, она еще даже горячая. На котлетку кладем сыр. Верхнюю часть булочки тоже смазываем кетчупом, можно майонезом, это по желанию. И первый чизбургер наш готов. Со вторым я сделала то же самое, а с третьим я верхнюю булочку смазала майонезом. И все, наши чизбургеры готовы. Вот такие красавцы у нас получились. Очень вкусные булочки, очень нежные, пушистые и вкусные. Кому понравились, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Всем приятного аппетита!